С симптомами вируса в медицинские учреждения обратились 1805 нефтеюганцев. Это почти на 500 больше, чем неделю назад. Самый массовый прирост дают школьники от 7 до 14 лет. На них приходится почти половина всех заболевших – 865 человек. Гриппа тоже выявлено в этот раз больше – 29 случаев против 19. 13 горожан госпитализированы. В 2 раза выросла заболеваемость коронавирусом. 72 человека лечатся дома и 16 в стационаре.